папу пьяный Буратино. Но вдруг пришла развратница Мальвина. Пойдем-ка погуляем, Буратино. Есть пьяну, отвечает Буратино. Пошла ты нахуй, милая Мальвина. Таких, как ты, на перекрестках все давно. Да и болеешь ты чем-то, мне говорил вчера Пьеро. Что ты мелешь, пьяное полено? Наступила в моей жизни перемена. О чем сейчас ты говорил, уже и след того простыл. Ага, да-да, мели трепло, ей Буратино голосил.